В общем, очередная беда, господа. Ремешки съела. Если так не видно, да? Вот. Не просто съела, а нагрелся сам редуктор до такой степени, что хоть кипяток воду поливай, закипит. Термометр не успел поднести, батарейки не нашел. Но обнаружилось, что здесь трещинка маленькая под глушителем. Вон, видна. Это полбеды. А самое главное, надо убирать глушитель от редуктора подальше. Он, походу, греет муфту, не дает ей охлаждаться. Редуктор перегревается. Надо переделывать трубу, поднимать ее выше. Посмотрим.